Привет-привет! Сегодня снимаю расклад на тему «Самое яркое, неожидаемое, неожиданное, непредвиденное», как хотите называйте, событие счастливое, которое с вами 100% произойдет со дня на день. Каждый сам может определиться со сроками, потому что каждый живет в своем темпе. Да, кто-то все время сидит дома и выходит из дома раз в неделю, а кто-то вообще крайне редко находится дома, приходит только поспать, да. Сейчас перед раскладом я делаю сигнификацию по классике, она позволит вам понять. Ведь если она с вами резонирует, если вы прям чувствуете вот здесь вот отклик, о да, вот это про меня. Вот насколько она с вами резонирует процентов, настолько с вами будет резонировать и основная информация по раскладу. В принципе, расклад работает с момента сейчас, неважно, когда я его снимал, неважно, когда вы его открыли. Вот когда вы его открыли, на тот момент он вам и актуален. В принципе, если в сигнификации слышите, что ну да, что-то как-то отдаленно похоже на меня, вы все равно можете посмотреть расклад до конца и вычленить из этого общего массива, скажем так, что-то свое. Главное прислушиваться вот сюда, вот к сердцу. Оно вас не обманывает. Сейчас сконцентрируйтесь на себе. Вам в этом помогут глубокие медленные вдохи и глубокие медленные выдохи. Все мысли только о себе, любимые. Для удобства можете закрыть глаза, либо даже посмотреться в зеркальце, да, либо на свою фотографию. Откинуть все лишние мысли, погрузиться немножечко вглубь себя, расслабиться, не скрещивать ноги, руки. А я провожу свою настройку энергии, вас, колодой. Считайте, что здесь есть только я, вы и колода. Для кого будет идти информация? Расскажите о человеке, кто сегодня пришел на расклад. Я думаю, достаточно. Можете уже выходить из этого состояния, но если вам понравилось, продолжайте. Вы можете, в принципе, только слушать меня. И надеюсь, меня хорошо слышно. В общем-то, я приступаю. Кто пришел на расклад, ищу женские энергии, потому что в основном меня смотрит больше девушек. Вот, смотрите, сразу мужчина вышел, но мы его не трогаем. Если смотрит мужчина расклад, переворачивайте информацию на себя. В принципе, она такая двойственная, да, то есть вы можете услышать информацию о девушке, понять, о да, вот это вот как раз-таки моя, да, либо же наоборот. Смотрите, девушка тоже вышла у нас пентакливой, но сегодня будет интересный расклад, я так предполагаю. Смотрите, в принципе, сейчас вы повернуты в свое прошлое. Несмотря на то, что жизнь, она идет вперед, да, а вы сейчас оглядываетесь назад и находитесь в каких-то заботушках о своем прошлом. И ваша главная позиция сейчас – это позиция жертвенности. То есть, словно вы попали в некое болото, и неважно, какими темпами у вас протекает жизнь. Да? То есть, общие энергии сейчас говорят о том, что, в принципе, вы находитесь в состоянии подвешенного такого вот человека, да, когда вся жизнь вверх тормашками. Для кого-то это просто защитная реакция, для кого-то это защитная реакция, которая уже переросла в стабильность. Да? Это такое болотце, в которое вы сами лично себя и засунули. Ни кто-то, ни мужчина. Да, вы можете говорить, но это же я к нему такие эмоции испытываю. Так это же твои эмоции. Это не эмоции мужчины. У него там своя, да, вот эта задача, уроки, эмоции, у тебя свои. В целом, если говорить про королеву Пентакли, да, это девушка, которая может быть земной стихи по гороскопу, но это не обязательно, потому что карты Таро все-таки они больше про энергию, и сейчас вы можете находиться в таких материнских энергиях, то есть, ну, заботиться о себе, да, заботиться о людях, в принципе, заботиться о своем финансовом ресурсе, заботиться о своем детище, не только детях, но также и детище. Может быть, у вас здесь какие-то планы простраиваются, ну, в принципе, сейчас у нас преддверие Нового года, не знаю, когда вы смотрите этот расклад, в любом случае он актуален на момент, когда вы его открыли. Смотрите, также что хочу сказать. Ну, вот достаточно спокойная сейчас, да, несмотря на всю вот эту вот жертвенность, некий застой в жизни, вам кажется, что о, спокойно, о, отпустила,
но где-то на задворках вашего подсознательного все-таки вам пока что тяжко. Тяжко проявляться во внешний мир. Да, вы можете быть яркой, да, вы можете быть такой вот спокойной, умиротворенной, излучать из себя свет, но при этом где-то там внутри что-то треплется, и что не дает вам жить на самом деле гармонично. То есть это такая некая зона комфорта, в которую вы себя сейчас засунули, и вам она привычна скорее. Ну, знаете, вот наш мозг, он так устроен, что кто-то пашет, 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 и пашет, и пашет, и считает это нормальным. Да? А другие, наоборот, вообще бездельничают и считают это нормальным. А учиться чему-то новому мозгу всегда сложно. Всегда сложно выходить из той зоны комфорта, в которой вы сейчас находитесь. Я вижу, что сейчас вы можете простраивать какие-то стратегии, но почему-то все эти стратегии идут о прошлом. То есть, вот, а если мы встретимся, да, с мужчиной там, а если, ну, неважно, что это за мужчина, это может быть как и ваш партнер по бизнесу, дружеский какой-то, любовный, брат, сестра, неважно. То есть здесь речь идет о человеке, о котором вы сейчас простраиваете какие-то мысли и планы. Все-таки, да, повернуты вы больше в прошлое, нежели чем в будущее, и нежели чем находитесь сейчас. То есть мало вас в моменте сейчас. Смотрите, ситуация из прошлого, она на самом деле встала на паузу. Для кого-то сейчас кажется, что уже, ой, прошло так много времени, хотя временной промежуток, опять же, у всех разный. То есть даже если вот у кого-то неделя всего лишь, да, она для вас тянется как вообще какой-то вот прям словно месяц, уже год прошел. Ну, на самом деле вы даже просто не вспоминаете, когда это именно было. И вам кажется, ой, было-то уже давно на самом деле, да я уж отпустил 100 раз, да, там эта ситуация, допустим, всплывала буквально на днях. Кто-то здесь может думать о подарках. О подарках, опять же, человека из прошлого. А подарит ли он мне что-то? А подарить ли мне ему что-то? А сказать ли мне ему какую-то информацию? Да? То есть здесь планирование о том, чтобы что-то потратить, либо что-то передать. Также здесь идет переосмысление затраты вашего ресурса в этого человека. Ну и в какую-то ситуацию из прошлого. Ваше основное действие на сейчас в бездействии. То есть это ваше размышление, и на самом-то деле они жрут много вашей энергии. Как бы вам ни казалось. То есть сейчас, в принципе, у вас может быть сонливость, да, вроде бы поспала достаточно долго, но при этом сил нет, да, постоянно там кофе какой-нибудь, не знаю, энергетики, что-нибудь как-то вот пытаетесь себя немножечко расшевелить, да, забить свой график какими-то делами, чтобы как-то отвлечься, но сил как будто бы не хватает. То есть обычно, например, могли планировать себе какой-то список, и вот так вот планомерно делаете, а сейчас пытаетесь тот же самый список сделать, а сил что-то как-то не хватает. Но на самом деле, потому что вы очень много сейчас отдаете в свое прошлое, хотя, казалось бы, бездействуете, да, что-то вы ожидаете, ждете. То есть у вас больше сейчас в прошлом энергетически, нежели чем в моменте сейчас. Но также здесь забота о детях. У кого-то в прямом смысле может проиграться какая-то ситуация с детьми, да, либо вы прямо сейчас впали в ностальгию. Но опять же, как будто бы в ностальгию не столько о вас, сколько о происходящих событиях и событиях с теми людьми из прошлого, но не о вас. Да, вы почему-то о себе как в третьем лице здесь думаете. Ну вот, он сделал так-то, так-то. Вот, а вы-то что сделали? Да? А что вы сделали? Лучше, вот я раньше делала так-то, так-то, я получила вот это-то, да? То есть это такое немножко сменить свой вектор внимания на себя. Ладно, то есть такая вот у нас сигнификация. Можете, в принципе, быть, ну, очень спокойная. Вы прям максимально спокойная сейчас. Какая-то вот обессиленная. То есть у кого-то здесь прям в прямом смысле может быть бессонница, да, вроде бы ложитесь спать, ну, скажем так, по определенному графику, но вот что-то как-то можете ворочаться туда-сюда, мысли пропускать туда-сюда. В принципе, то есть, опять же, эта ситуация, она достаточно сравнима. То есть у кого-то это только произошло, и вам не так тяжко на самом деле. Либо наоборот, у вас сейчас такая стадия обострения, да, когда вы прям тяжко, все это прокручиваете. А за что? Да как? А кто-то уже немножечко пошел вперед, да, то есть эта ситуация уже была немножко подальше, и вы как будто бы настолько к этому привыкли, что вам кажется, что уже отпустили, а потому что чувства уже поугасли, здесь больше какое-то планирование и ожидание.
Еще что вы мне скажете о человеке, который пришел и смотрит этот расклад? Смотрите, в прошлом могли у вас идти разговоры, ну, либо с этим человеком, да, либо обсуждение моментов вот из прошлого, опять же. Здесь как извинения, здесь как чувство вины, опять же, да, которое точно так же вас жрет. Чувство вины к себе, да, почему я выбрала то-то, то-то, например, либо почему я не выбрала то-то, то-то. Кто-то здесь мог обращаться за советами в этом плане, к людям более знающим, к людям более мудрым. Также здесь вы можете винить какие-то ситуации и людей из прошлого. Это тоже жрет много вашей энергии. Поэтому вы сейчас такая обессиленная, да, хотя держитесь как бы молодцом. Смотрите, вот как бы карта говорит, по сути, у тебя сейчас трансформация. Ты перетерпеваешь смерть. То есть какие-то моменты прошлого должны остаться в прошлом. Но вот давайте на примере человека, да, когда он уже отходит в мир иной, ну все же уже все было и было. Тут уже ничего не поделаешь. И вот нам нужно принять, да, пережить. Вот опять же у нас здесь такой богослужитель некий. Пойти поставить свечечку, поблагодарить этого человека, да, если даже говнюком человек был, хотя лучше только о хорошем, ну вот. И вот здесь вот вцепились вы в это прошлое. Может быть, человек здесь извинялся, либо вы извинялись перед ним, да, сейчас ждете каких-то ответов. Не надо ждать, не надо жить в иллюзиях, потому что здесь вот вы именно в этих иллюзиях прям погрязли. Ну, кто-то здесь действительно может выпивать, кто-то алкоголь, да, кто-то может какие-то успокоительные выпивать, либо даже те же самые чаи. Ну, например, там какой-нибудь ромашковый, да, ну что-то такое вот успокаивающее. И по сути, как-то вы этим злоупотребляете сейчас, даже сами не замечая за собой. Ну, либо могут проскакивать такие мысли, ну да, что-то я как-то перебарщиваю. Ну ладно, еще разочек, еще одну, и в следующий раз уже не буду. А у вас такое состояние, что оно само вас подталкивает. Но скажу вам так, что в этом состоянии держите себя только вы, только вы. Ладно, и вот смотрите, отпускай. Понимаешь, здесь много аспектов прокручивается таких, а вдруг придет, да? Ну, например, то есть у вас там в жизнь, например, вошел какой-то новый мужчина, да, если речь про мужчину, а вы такая, нет, не-не-не, подожди, мы ничего с тобой развивать не будем, вдруг мой тот придет, да? Либо, ой, не, мы ничего с тобой развивать пока что не будем, потому что я все еще боюсь, что ты архетип того же самого, кто был ранее, да, а я еще не готова повторить то же самое, да, я не хочу того же самого. И опять же, тем же самым вы начинаете себя жрать изнутри. Хотя нет, такая, я уже все отпустила, я уже все забыла, у меня уже все гармонично, но живешь в прошлом. Ну так вот. Ладно, что еще вы расскажете про человека? Ну, ждете каких-то посланий, известий, на самом-то деле они даже могут идти кому-то. То есть здесь, по сути, если кто-то ведет социальные сети, да, какие-то бывшие, они, ну, бывшие друзья, опять же, да, бывшие коллеги, бывшие ваши партнеры, здесь может идти общение, но, то есть здесь встает вопрос ребром. Либо мы это обрубаем уже под корень, либо еще что-то может получиться. И вот эти вопросы сейчас вы никак не можете взвесить. Понимаете, кто-то уже прожил эту ситуацию настолько, что у вас эти мысли всплывают, ну там, не знаю, одна мысль в неделю, по сути. Но на вашем подсознательном уровне это все прокручивается и прокручивается. Ну, например, там, я не знаю, идете в магазине, что-то видите, а у вас прям флешбеком, а мы ели то же самое вместе, например, да? Вроде казалось бы, но оно вас жрет. Испытываете какие-то... Я скажу так, вам кажется, что вы любите, либо здесь вы говорите о том, что я испытала искреннюю, настоящую любовь, я благодарна за это, но как будто бы хочется повторить. Хотя, да, вторая половина вас говорит, да нет, да уже иди в новое. И вот они спорят между собой. Вот так вот. Очень ненавязчиво, но спорят. У кого-то могут остаться здесь общие дети, детища также, да, какие-то бизнесы, идеи, планы, цели. Может, вы что-то хотели вместе реализовать, да, что-то как-то не получилось. И вот сейчас вы тоже можете этому солить. А в итоге человек это реализует, да, не знаю, пообещал вам там подарить что-то. И вы такая, подарит, не подарит.
и сидите ждете. Да пойди уже сама это сделай реально, что-то здесь прям сжирает. У кого-то дети в прямом смысле, здесь может идти общение по поводу детей, потому что вот прям на ваше материнство действительно выпадает паж кубков. Дети могут быть, кстати, водных знаков зодиака, но это опять же не обязательно. Но вот для кого-то это будет такая точечная информация. Что еще? Ну смотрите, ожидаете проявления мужчины. А у кого-то действительно он проявляется, но проявляется как-то незначительно. На уровне лайка, на уровне, ну не знаю, там, например, должен был вам человек передать какую-то небольшую вещь. И вот вы ожидаете, пока он передаст эту вещь, он постоянно там что-то может, знаете, писать, говорит, ой, сейчас вот там я поеду, заеду, передам, понимаете, и вот вы что-то ждете, пытаете эти чувства, да пойдите купите уже новую. Да, уже как-то отпустите, скажите, ой, во благо, потому что кто-то здесь действительно может обращаться к божествам, кто-то может здесь обращаться, ну, прям реально к высшим силам, может, кто-то в церковь ходит даже здесь, свечечки ставит, можете молиться вообще за человека, можете молиться за эту ситуацию. Как-то вот вы, понимаете, благостно относитесь к человеку или к какой-то ситуации, да, благодарите за какие-то уроки, но все равно мусолите и ожидаете. Еще. А вот он и сам мужчина у нас, собственно. Ну да, и выпадает он на карту, уже пора отпускать. То есть ему здесь тоже пора отпускать какие-то свои аспекты. Но, понимаете, сойтись-то вы все равно, наверное, можете. Сейчас это посмотрим в основном раскладе, но суть в том, что каждый из вас держится за что-то свое. То есть мужчина здесь может в прямом смысле держаться за свою какую-то холостяцкую жизнь, да, либо за какие-то старые привычки, паттерны. И вы также за какие-то эмоции держитесь. Это все то, что вы пережили, то, что вы там вместе нажили, например, да, это и ваши эмоции, это и слова, это и какие-то вещи, да, что-то материальное. Может, у кого-то здесь даже дележка имущества. И вот, ну, она тоже как-то вот живет. Да, и мужчина тоже в паузе. Понимаете, вот он в одной паузе, у него такая стадия, когда все стало на вот стоп, и он прям крутит постоянно эти мысли, он постоянно за вами подглядывает, интересуется, да, действительно это так. Мужчина на этой почве может выпивать, ему эмоционально намного сложнее. Вы же здесь на уровень выше мужчины в плане того, что ваши эмоции не берут над вами такой верх. Они у вас наоборот на каком-то подсознательном уровне вас высасывают, а вы даже этого особо не замечаете, да. То есть, идя с позиции по жизни, что я уже отпустила и забыла. А вот мужчина, он такой говорит четко для себя, я не отпустил, я не забыл, мне что делать? Еще. Ну вот, что мне делать? Карта мир. Понимаете, и карта мир выпадает у нас также на восьмерку жезловую, да, то ли мы сейчас все обрубим под корень уже, и все, и мы больше никогда не сойдемся, то ли мы еще сойдемся, да пройдем какие-то уроки и после разойдемся, то ли мы помиримся, примиримся, да, и начнем новый цикл нашей жизни. То есть здесь такая вот тройственная даже, я бы сказал, информация, но вот есть опаска от того, что борьба-то в целом закончилась, и у каждого остались такие моменты, что ой, меня там мужчина предал, да, как-то обидел, да как я могу с ним быть после этого? Хотя хочется. И мужчина такой, вот там я накосячил, да как мне с ней после этого быть? Хотя хочется. А простит, не простит. А вы вроде бы уже простили. И он вроде бы уже как-то себя простил. Но нет, на самом-то деле это все обманка. Такая интересная. То есть, по сути, вся борьба, война закончилась. Да, возможно, была двойная игра. Не знаю, с чьей стороны, с вашей или с его. Но вот здесь вы, на самом деле, друг друга обманываете. И первоначально каждый сам себя. Такая вот ситуация. Понимаете, здесь еще как могли жить в каких-то иллюзиях с мужчиной. Здесь вроде все, стоп. И он тоже так же пытается. То есть вы больше по эмоциям даже на самом-то деле. Может, даже что-то как-то вместе выпивали, например. Да, либо здесь такая даже некая детскость в плане вы с ним чувствовали себя настолько хорошо, что могли забывать о каких-то своих делах. Я вижу, что вы такая вот, понимаете, распланированная. Да, вам что-то надо делать, где-то как-то надо развиваться, чему-то обучаться. А вот с мужчиной вот раз, и все, и расплылась. И хочется повторить, и хочется повторить. Понимаете? Мужчина тоже, кстати, может быть у водных, говорю, земных знаков зодиака, может у кого-то и водных на самом деле. Но это просто общая такая энергия. Мужчина, в принципе, умеет зарабатывать. Мужчина, кстати, может носить старые вещи, да, либо вот у него такой вещизм есть, что вот он все как-то складирует. Такое тоже имеет место быть. Постоянно какой-то хмурый,
Да, вот что-то какой-то он хмурый, расстроенный, нос большой, картошкой. Какие-то могут быть отметины на лице, на голове, то есть как татуировки, родинки, прям такие бросающиеся в глаза. И понимаете, вот несмотря на то, что он так ярко проживает свои эмоции, он их не показывает. А у вас может быть наоборот, вы не проживаете так ярко эмоции, но вы их показываете, несмотря на всю вашу гармоничность. То есть вы как будто бы, вот как зеркала, вы прям отзеркаливаете друг друга, но в разных парадигмах. Ладненько. Кто себя узнал, продолжайте смотреть, его уже 20 минут. Ну ничего, да, кто заинтересован, кто себя узнал, тому и 20 минут нормально. Потому что вы здесь и так в болоте сидите, что вам 20 минут? Давайте переходим к основному раскладу. Что такое яркое, счастливое, вот прям неожиданное? Что вы сейчас думаете, вообще никогда такое не произойдет? Да тьфу, не может быть такого. А вот оно возьмет и произойдет. Да еще самым наилучшим для вас образом. Что же это? Я надеюсь, что каждый уже определился для себя с временным промежутком. Советую не загадывать больше месяц максимум. Вот так вот. Даже можете меньше. Так. Что же такое яркое? Что же такое произойдет? Непредвиденное, счастливое, 100% произойдет. Тран-тан-тан, тран-тан-тан. А вы переключитесь на свое будущее. То есть все-таки у вас получится... Вот вам сейчас кажется, да, ой, все, я уж не могу отпустить, ой, не могу, я уже перестать его ждать. А здесь возьмете, да, переключитесь и пойдете. Здесь кто-то войдет в стадию бывший, да, женщина, которая все пропускает только через голову, то есть все свои эмоции вы сможете настолько подавить, проработать, я бы даже сказал, в чем-то, да, вот здесь вот с помощью, причем высших сил, то есть каких-то таких судьбоносных ярких событий. А что же это такое за события? Это то, что вы сейчас не делаете, а вы потом увидите, что можно сделать, и сделаете, и такая типа, а почему я раньше этого не сделала? То есть здесь какие-то новые шаги, причем шаги через прошлое. То есть здесь может произойти общение, либо же, что? Ну вот эмоциональный уход, да, это 100%. Либо же что еще? Вот прям идет что-то просится. Понимаете, здесь может вам даться какой-то шанс, на который вы прям переключитесь и уйдете в него с головой. Это может быть и мужчина у кого-то, да, у кого-то это могут быть какие-то счастливые просто события, которые скажут, а что я грустила? А что мне там ловить, например, да? У кого-то здесь может быть встреча с прошлым, лицом к лицу, и прояснение каких-то ситуаций. Опять же, как вот в сигнификации шло, то есть можете прояснить ситуацию таким образом, что разойтись друг с другом вам будет просто. И отпустить какие-то ситуации, которые вы сейчас пытаетесь притянуть в свою жизнь. То есть вы их притянете, и вам в этом помогут. Ну, опять, высшие силы. Не опять, а все еще. Да? Никогда не было, и вот опять, как говорится. Ну, смотрите, вы смените свои энергии на более такие холодные, мечевые, прорывные, более такие амбициозные. У кого-то здесь может даже раскрыться такой дар, как... Ну, понимаете, у кого-то это эзотерическое что-то, а у кого-то это более стратегическое, например, да, простроить какие-то планы, там, простройку какого-то, например, решения своего безденежья, безресурсности, да, например, вы для себя решили, так, я не высыпаюсь, мне надо наладить свой режим, например, раз, и начинаете налаживать свой режим, и у вас процессы психологические, они качественнее прорабатываются, у вас прорабатываются качественнее гормональные процессы в организме. И все, и просто такая, ой, а что-то меня переключило, а что-то у меня так много энергии, что-то у меня так много сил, пойду-ка я направлю это на какое-то свое дело, да, потому что, ну, в целом, да, холодно вам, холодно, кому-то тепла мужского не хватает, кому-то здесь, понимаете, постоянно вот интересно заглянуть, посмотреть, что там, как там у него происходит, а здесь вам прям судьба покажет, что да вот так вот у него происходит, и вы такая, ну, понятно, все, и, понимаете, успокоилась внутри. Успокоилась, хорошо. Что еще такое? Что это? Что это? Продолжайте, мне очень интересно дальше посмотреть. Это тот же самый мужчина. Это другой мужчина. Смотрите, ну да, действительно, у кого-то здесь откроются глаза на мужчину, на его какую-то самовлюбленность, на его чувства, эмоции. То есть вы прям поймете, да, действительно он это испытывает не только на уровне таро раскладов, а увидите в жизни. И это что-то ввергнет вас в шок. И вы такая, да нафиг мне это надо. То здесь прям что-то такое шокирующее со стороны мужчины произойдет. С вашей... Смотрите, кто-то здесь самостоятельно в сторону мужчины будет проявляться.
и заметите то, что он пытался скрыть. Да, долгое время пытался скрыть. Увидите, и, знаете, это будет, вас отпустит через обострение ситуации. Вот вы себя о чем-то накручивали самым страшным, там, например, а оно раз и произошло, и вы такая, фух, ну ладно, все, можно выдохнуть, страшнее уже ничего не будет. И реально ничего не будет страшней. Здесь раскроется какой-то манипулятизм мужчины, откроются его истинные чувства. У кого-то здесь мужчина в запое, вы скажете, ой, мне такой нафиг не нужен. Понимаете, здесь какие-то ваши сейчас очарования, в общем-то, приведут вас к разочарованию. И вы прям выдохнете. И понимаете, то есть у вас здесь появится настолько мощная сила воли, столько вот рвения и энергии вперед, что, ну, вы просто отпустите это прошлое. Да. А что здесь еще за мужчина такой? Ну-ка, это что еще такое за мужчина у нас? А, это ты же, да? Смотрите, а потом, как только вы это сделаете... Кстати, вот, понимаете, вот я сказал, что вы зеркала, и вы здесь тоже так вот в парадигме идете друг с дружкой, в разных энергиях. Здесь вы узнаете о чувствах мужчины. Вы понимаете, для кого-то здесь будет классный шанс того, что мужчина проявится и как-то вас приятно удивит. А для кого-то, наоборот, будет приятностью то, что мужчина себя неприятно проявит. То есть здесь опять так двойственно. В принципе, в любом случае, здесь мужчина в вашу дверь еще постучится. Вот прям реально, понимаете? Восстановить то, что уже умерло, то, что уже засохло, зачахло, отсохло, отвалилось, уже как будто бы, ну, нету этого жизни. А мужчина придет и, понимаете, польет это какой-то радостной такой вот обстановкой, событием, словами нужными, важными, теми, которые пробьют вот вас. И у вас откроются глаза. А, так вот еще как бывает. И вот, понимаете, здесь вроде момент счастья, но опять же, вы будете достаточно холодна к мужчине, то есть не будете показывать какую-то свою кризисность внутреннюю в этот момент. Можете узнать через третьих лиц, кстати, это. Через социальные сети, опять же. Ну, кто-то вот через второго расклада. Но здесь мне больше идет информация о том, что как это начнет скрываться воочию в жизни вашей. Так что вы уже не будете ломать голову. Правда это или неправда? Про меня это или не про меня? Слушайте сердечко свое. Оно вас не обманет. Не надо натягивать сову на глобус. Вот поэтому я предлагаю вам в начале расклада расслабиться. Понимаете? Глубокие медленные вдохи, глубокие медленные выдохи. Они помогают расслабиться. В общем, мужчина вас удивит, причем, понимаете, он может вам предложить какую-то помощь и поддержку. Он может вам дать то тепло, которого вам сейчас не хватает. Он может сказать, я за тобой там следил, наблюдал, да, вот то-то, то-то заметил. То есть здесь вы как будто бы из агонии вот этого кризиса, где вы не можете подобрать определенные ключи, где вам кажется, что все пути дороги закрыты, они открываются. Да, не без волнений, да, не без страхов. Но, а вы просто посмотрите в свое прошлое. Вы что пережили? И вам сейчас страшно еще что-то? Вам реально еще что-то страшно? Ну, тогда не знаю даже, если вам страшно. Как говорится, пуганая. Угу. Но здесь возьмете время подумать вообще на это все, переварить. Хорошо, что еще здесь такое радостное 100% произойдет с вами. Счастливое. Ну да, смотрите, здесь идет вот прям, упала у меня карта. Четверка пентаклей. То, что вы не можете отпустить, у вас получится отпустить. Либо у вас получится в это погрузиться так, что вам вообще не придется это отпускать. Но придется спустить 7 потов. Понимаете? Это усердный труд, это усердная работа. Работа над восстановлением того, что засохло. Понимаете, здесь и мужчина вас будет удивлять, и вы мужчину будете удивлять, как будто бы вы здесь прошли оба какие-то свои трансформации. Но понимаете, идет, поскольку это такой вот многогранный общий расклад, энергии у всех схожи, но вот почему-то много идет информации из потока в плане того, что для кого-то здесь мужчина у вас неприятно удивит. Понимаете, либо вот он уже придет в тот момент, когда вам, ну вот уже настолько не надо. Вот уже не надо, так ждала, и вроде бы вот все, он появился, а понимаете, что вот здесь вот уже не то. Ну, нет уже того былого запала. И вы поймете, что вы жили в каких-то иллюзиях и самообманах, что вам мужчина сможет донести ту радость, а вы уже просто сама не испытываете рядом с ним ту самую радость, которую вы себе представляете. И как раз-таки вот эта вот работа, да, 7 потов, где вы спустите, она приведет вас к тому, что опять еще одна трансформация. Трансформация, которая перетекает из трансформации. И вот смотрите, мужчина здесь захочет взять какую-то ответственность. Для кого-то здесь мужчина что-то подарит, такое очень приятное. Вот прям
Я всегда об этом мечтала. Понимаете, даже будет лучше, чем то, что вы ожидали вообще от него. Да, еще. Все, закрывается. Вот так вот. Понимаете? Смотрите, сейчас у вас идут хлопоты по мелочам. Вы какая-то вот обессиленная, и мужчина обессиленный. И на самом деле вы можете жить в достатке, в изобилии, вообще все классно, круто. Но понимаете, вот как у ребенка, есть у него все. Понимаете, и родители заботятся, и друзья, там, и какие-то интересы. А собаки нет. А собаку хочется. А без собаки жизнь не мила. И вот здесь вот, и у вас, и у мужчины то же самое. И вот как раз-таки в эту бочку дегтя вам капнут капельку меда, которая вас дико порадует. Порадует. Будете сомневаться, понимаете? Вот смотрите, то есть вам судьба, высшая сила вот так вот говорит: на, радуйся теперь. Просила, получай. А вы получили, а что-то не радостно, а идут сомнения. Понимаете? То есть здесь вот пауза закончится, а вы возьмете еще одну специально, чтобы все взвесить. Вот так вот. Ой, ой. Короче, я так скажу. Из жертвенности своей выходите, пожалуйста. Потому что здесь вам настолько, видимо, по кайфу здесь будет, что вот, понимаете, мужчина уже проявился, уже такой: вот, на, держи, давай попробуем, давай на то, на это, на пятое, на десятое. Потому что для кого-то, для большинства здесь мужчина порадует вас, как-то удивит. А вы начнете себя... Вот вам настолько привычно в этом состоянии, что вы опять берете паузу определенную, и ваши эмоции обостряются, и вот еще больше мыслей, и вот начинаете себя вот так вот накручивать. И чего? А если опять обманет? А если он меня сейчас обманывает? А для кого-то реально, то есть будет такая ситуация обостренно неприятная. И вы такая: фу, отлегло, спасибо, спасибо, спасибо. Еще. Но здесь все, в принципе, по справедливости, все по правосудию. Вообще, что вы думаете, оно здесь как будто будет реализовываться. Какие-то прям, понимаете, очень много негативных карт, но я спрашиваю-то про счастливый момент, да, вообще вот вау, какой-то эффект. И здесь в момент, вот когда нужно радоваться, вы будете грустить, вы будете эту тяжесть нести, а потому что вам просто прикольно, вам просто привычно, вашему мозгу сложно переключиться, да, на новую ветку с этим мужчиной, вашему мозгу сложно переключиться даже с этого мужчины в принципе. Еще. Вот она, ваша жертвенность, сигнификация. Вам просто по кайфу. Просто по кайфу. А что с этим делать? Вот давайте, хорошо, расклад мы посмотрели, такую основную информацию. А вам, вот допустим, сейчас, да, какие-то вот, я видел, что здесь предпринять новые действия, так как для вас как будто бы не свойственно, да, здесь ходьба по тонкому льду. То есть я видел, что вы через прошлое пойдете в будущее, хотя сейчас вы находитесь в настоящем, а живете в прошлом. Так, что вам часто сделать? Вот в моменте прямо сейчас, например. Смотрите, ну, будь яркой, свети, благоухай, побалуй своего внутреннего ребенка. У меня был такой шоц, вот здесь вот. Он говорят: понимаешь, если ты хочешь пойти к нему, пойди. Пойди еще раз обожгись, да, либо пойди еще раз кайфани. Здесь тебя прям накроет определенные переосознания. Если вы говорите: ну все, уже не хочу, здесь сами начните вылазить из своей скорлупы. Есть у вас хобби, пойдите, займитесь. Например, каждый день сами себе готовите вкусно, вам все нравится, например, да, но позвольте себе один день пойти в ресторанчик какой-нибудь, поесть. Сейчас кто-то скажет: а у меня безденежье, да, какой ресторанчик? Вот что вам нравится? Прогулки по лесу. Пойдите прогуляйтесь. О, мне сейчас зима, летом надо ждать. Хорошо, сходите в торговый центр, например. Кому-то нравится, вот я приводил такой пример, макраме нравится. Сходите на кружок макраме. Да, немножечко облегчите себе то, что вы сейчас несете. И вы постепенно скиньте этот стресс. Понимаете, побалуйте своего внутреннего ребенка таким образом, что словно вы есть свой ребенок, действительный, настоящий ребенок. И вот как бы вы побаловали этого ребенка. То есть спросите себя: а что сейчас хочу? А, сейчас хочу пойти спать. Иди спать. Сейчас хочу выпить чаю. Иди попей чаю. Сейчас хочу съесть мороженое. Иди купи себе мороженое, поешь. Ну, сейчас кто-то скажет, вот как я приводил пример: хочу яхту себе.
Ну, не можешь ты себе позволить яхту. Давай как-то немножечко приземлись, да, и начни с малого. И как только ты научишься радоваться малому, так судьба тебе даст что-то большое, что-то великое, понимаешь? Вот здесь вот прояви свою яркость. В принципе, аркан Солнца, он самый положительный, мне кажется, самый такой позитивный. Немножечко нужно поднять свою ценность для самой себя. Это не значит, что ходить вот так вот перед всеми пальцы веером, да, я такая самая классная. Нет, здесь для себя, это про уверенность в себе, потому что, опять же, выходила карта, вот она, неуверенность в себе, неуверенность в том, что вы справитесь. Вот понимаете, у вас могут быть уже нацелены какие-то планы, цели и мечты на будущее, но вместо того, чтобы идти к ним, вы сидите на попе ровно и ожидаете чуда. Но вы приложите хотя бы маленьких каких-то усилий. Понимаете, даже вот если взять, например, магический ритуал какой-то, то по сути это же как вспомогалочка. Это как ускорение либо замедление чего-то. Но все равно наш физический и духовный мир, они прям вась-вась, они вот так вот тесно связаны. И одно без другого невозможно. Понимаете? То есть, вот хорошо, сделали вы, например, вот какой-то финансовый ритуал, но при этом вы не работаете нигде, у вас нет какого-то обеспечителя, при этом вы все время сидите дома, а все вот какие-то вакансии, которые вам попадаются, вы просто их слистываете. Хотя вот после ритуала, например, их стало прям очень много. Ну, вы такой, не, работа, не. Я жду, пока у меня из воздуха что-то материализуется. Так пока ты сидишь на попе ровно, у тебя ничего не произойдет. Вылезай из скорлупы. Что здесь? Император, вот смотри, немножечко прокачай свою мужскую энергию. В плане того, что побудь стратегично, побудь даже в какой-то, ну, знаете, я бы даже сказал, тиранично немножко. В плане того, что выстаивай свои границы, отстаивай. А, Иди и делай, просто делай, как говорится. Также, понимаете, здесь аспект того, что, ну, вот как психологи говорят, непроработанный отец. Да, здесь такое может быть. Ну, у кого-то его просто не было. У кого-то, ну вот разошлись, например, родители, а вы словно повторяете какую-то вот ситуацию, да, кстати, здесь тоже императрица, то есть вам словно сейчас не хватает целостности, вы либо уходите в боль, прям женственность, вообще забываете на свою мужскую сторону, хотя мы все двойственные, то есть у нас есть инь и янь, понимаете? И вот здесь вот вам нужно свой янь прокачать. Инь и янь, чтобы были в балансе. Вот именно баланса вам не хватает. Это как раз-таки опять про зону комфорта. Либо пахать и пытаться заработать все деньги мира, но в какой-то момент просто засохнете, зачахнете и отвалитесь, потому что, ну, уже все, такая нагрузка, что организм не вывозит, да, он начинает заболевать. Либо же наоборот, настолько бездельничаете, что, ой, ну все, уже сложно заставить себя чем-то заняться. Чего еще? Смотрите, а кому-то здесь идут знаки, кому-то здесь идут предостережения. Понимаете, берете телефон, а у вас там 22 на часах, например. И так вот постоянно берете в течение дня телефон, а у вас одинаковое время. Так послание вам дают вообще-то. Либо идете, какой-то у вас вопрос в голове, например. Идете, раз на баннере, прочитали ответ, такой, о, прям под мой вопрос. Либо кто-то по телефону где-то что-то говорил, а вы услышали краем уха. Вот именно четко ваш ответ. Но вы почему-то к этому не прислушиваетесь. Вам кажется, да нет, это какой-то бред. Нет, это не бред. Вы сейчас, несмотря на всю вашу вот эту вот скрытость и закрытость, да, там вот эту стабильность, полномерность, приземленность, вы славливаете эти знаки судьбы, символы, и вы очень эмоционально, хоть и прячете это. Можете быть такой вот доброй, понимаете, очень женственной, мягкой. Здесь вам еще также говорят, проведите время с подругами, с друзьями, с семьей, с родственниками. Здесь просматривается недоверие к людям. Ну, понимаете, ну не все же люди плохие-то. Ну, например, вы что, плохой человек? Нет, а вы что, такая прям особенная? Да, это миллиарды людей на Земле живет. Понимаете? Да что, свет клином сошелся, что ли, на мужчине на каком-то? Ну, давайте уже в императрицу. Хватит прыгать с энергии на энергию. То я такая вся любвеобильная, то я такая вся стратегичная, то я там вся такая жезловая, например, да, либо хватит прыгать по энергиям. Вы вот алмазик такой вот. И вы с каждым днем прям граните. И в какой-то момент вы действительно будете сиять. Все, императрица, ей классно, ей круто.
Все, а ей больше ничего не надо. Вот, еще Верховная Жрица. Понимаете, здесь у кого-то, ну вот на всей вот этой почве, после этой вот какой-то ситуации, там, с мужчиной, с прошлым, с предательством, э, у вас начался открываться какой-то дар, да, могут вещи, сновидения быть, вот эти как раз знаки, символы, вас могло потянуть в Таро, например, да, вот общий Таро расклады сейчас смотрите. Может, кто-то на личные какие-то консультации ходит, может, у вас какие-то вот именно дары начали раскрываться внутренние, родовые, кстати, тоже здесь могут быть. Да, вот прям, кстати, родовой такой идет дар. По отцовской, что по отцовской? Ну, это уже тема для другого расклада. В целом, здесь не бойтесь сами проявляться со своими убеждениями, со своими мыслями, со своими выборами, со своими страхами даже. То есть не бойтесь сказать «да, мне страшно». Не бойтесь это признать. Признать что-то– это 50%, да, выявить проблему– это 50% ее решения всего лишь. И как только вы скажете «да, я в жертве», что мне делать с этим? Сама себе, саморефлексия. Или к психологу пойдите, кстати, тоже психологическая карта, либо пойдите кому-то на личную консультацию, да, потому что общий Таро расклад, он все-таки не для всех проиграется как личный, но вот для кого-то прям будет вообще 100%, понимаете? Вот, что еще? Ну и все, здесь приобретение силы. Здесь, понимаете, вы и так уже сильная, вы уже сильная. Но вот вы сейчас в такой позиции, когда в любой момент понимаете, что вот эта пасть, она может схлопнуться и голову откусить, а от этого страх. Да не бойтесь вы. Знаете, вот ведьма, она, кто она? Она самое страшное животное в лесу, как говорится. Все волки ее боятся. Ну так вот. Давайте совет еще какой-то. Хотя и так это было много советов от карт уже. Вот, конфликт внутренний решайте. Нужно конфликтовать, конфликтуйте. Нужно себя отстоять, отстаивайте. Не нужно замалчивать, начните говорить. Вот чакра у вас закрыта. Понимаете, ой, а вдруг обидятся, а вдруг не поймут, а вдруг осудят. Да и хер с ними. Ну, ладненько. Такой расклад очень необыкновенный. Необыкновенный расклад. Необыкновенная женщина. Кстати, до мурашек. С наступающим вас Новым годом! Оставьте все это ненужное в этом году, сделайте себе чисточку. Сейчас как раз убывающая луна, потом у нас как раз новолуние будет в сам Новый год. Это вообще отличный момент для загадывания желаний, для простраивания целей. Простройте, идите и топайте, все, сбрасывайте эту спесь. Мужчина, он придет. Придет. Ну, по отшельнику у кого-то не придет. Понимаете, вот отшельник мудрости еще не набрался. И, кстати, год у нас следующий отшельника. То есть год мудрости, переосмысления. Может, вы уже не будете вместе, то есть от слова совсем, даже на мыслительном уровне, но придут какие-то инсайты. Да, смотрите, вот высшие силы. То есть здесь не для всех мужчина не проявится. Для кого-то, знаете, как это даже проигрывается? Мужчина хочет проявиться, то есть здесь по десятке жезлов, но постоянно какие-то отвлекающие факторы. Например, сейчас я ей позвоню, сейчас я ей напишу там огромнейший текст, пишет, потом в конце раз не отправляет. Либо пишет, раз ему позвонили, отвлекли. Он такой, ладно, потом отправлю. Ой, ладно, еще надо раз 100 раз перепроверить. Ой, вдруг у меня, ну там 7 пятниц на неделе, понимаете? Эмоции берут вверх. Да, понимаете, вот карта смерти, отпускайте уже прошлое. Вот здесь, на карте смерти, этот ребеныш, он пытается залезть, ну, вот как бы в лоно матери, понимаете, а она ему так ногой, тю, словно козюлю такую, да, куда-нибудь там направила, такая, стоп. Мама, роди меня обратно, не получится. И вот сейчас я от тебя откажусь, ребеныш, и родится что-то новое, что-то лучшее, то, что сможет обосноваться на этой земле, да, то, что сможет выродиться. Ну да, здесь прям, понимаете, очень много карт смерти. Прям сейчас трансформацию, очень нелегкие периоды на самом деле. А никто не обещал, что будет легко. Но просто, понимаете, вы здесь еще и сама себя своим мышлением вот в угол вгоняете. Все, в тупик. Так вот. А показывать себя можете вообще по-другому, а чувствовать вообще другое. А порой даже не понимаете, что вы чувствуете. Не хватает этой гармонизации. Научитесь выделять себе время. Только вы и вы. Все. Вы сами с собой. Вы сами для себя. Вот и все. Вот такой вот расклад. Всех еще раз с наступающим, а кого-то уже с наступившим. Не знаю, когда вы посмотрели этот ролик. Всех благ вам, исполнения ваших мечт и желаний.
Так чисто президент. Ладно, пока-пока.